Дождик тепленький такой. Летний классный дождик. Купалась под дождиком. Дождик классный. Вот сижу, дождик пережидаю. Уже намокла, скупнулась, так очень классно под дождиком купаться. Вот так вот сижу, смотрю на дождик. Как оно что? Капает уже все, все мокрое. Очень тепленько, классно. Какой пошел хороший дождик. Такой ливень. Я как раз купнулась. Вот, сижу, пережидаю дождик. Это такой временный. Где-то люди под зонтиком. А вон там купаются даже люди под дождиком. Дождик стучит по окнам. Короче, классно. Загораю. Загар хороший берет. Загораю в машине. Уже, правда, мокрая, намокла. Озеро. Короче, нужно закрывать дверь. Оу, вообще все капает. Хороший такой пошел дождик. О, я лучше дверь закрою. Какие капельки большие. Ха, класс. Может, окошко что ли открыть? Прям надо закрывать. Ну вот так. Посижу к машине. Остыло все так сейчас. Дождик тепленький, классный такой. Заодно и машину помоет. О, заканчивается. О. Да, уже дождик заканчивается. Уже... О! И в глаз попал. А. Капелька. Уже заканчивается. Сейчас дождик будет. Уже солнышко. Да вон там уже солнышко где-то далеко. Вот, тучки, тучки. Хорошая погодка. И под дождиком купаться очень классно. О! Да, дождик уже заканчивается. Вот. Скоро уже буду загорать. О. Пока пусть. Смотрим на дождь. Пока под дождем позагораю. Вот так. Люди приезжают. Все, уже дождик заканчивается полностью.
Погодка супер, и дождик теплый-теплый, такой хорошенький дождик. Вот, и закончился уже, нету ливня. Чуть-чуть моросит такой, маленький. Да, это Ukraine and Kyiv. Good weather. Sometimes rain. But now good people swimming. Me too swimming with rain. Yes, of course I can speak English. Today people we can't do. Somebody sit and eating. Very nice weather. A rain, not cold. Relaxing day. So nice. Okay, bye-bye. I go swimming now. Пойду купаться сейчас. Захотелось поплавать немножко под дождиком.